Я тебе обещалась вывести в люди и выведу. Года не пройдет, станешь бригадиром. Там, глядишь, и Захар, он что, вечный? Ты только на собраниях не сиди молчком, делай вид. Чем больше говоришь, тем больше уважают. Ну чего смотришь? Ишь, куда стелишь. Ловко. Своего ума нет, так моим пользуйся. Сколько тебе еще в конюхах-то торчать? Я бы за конюха всегда замуж вышла. Конюха, говоришь. Вот-вот, у тебя только и хватает ума над женой изгаляться. А на черта ты мне сдался? Выбирай, милок, или будешь делать, как я говорю, или к Захару в ноги кинусь, он поймет.